закончил проект свой стол для калибровки чеснока чеснок высох хорошо высох усох как раз время калибровать и как раз я подоспел сегодня у нас 11 серпня как раз калибруем и начинаем продавать Зробив 4, 4 фракции, вот они вот так по метру, метр на метр, метр ширина, 4 длина. 4 фракции, 3 плюс, 4 плюс, 5 плюс и 6 плюс. Я думаю, будет достаточно, чтобы было больше 6. Поставлю здесь какой-то столик, або сразу в ящик, в мешок. Не суть. Выварил э, сверху тридцатка э, уголок. Ну тридцатка это советский. И я где-то докупал. Вот он. Э, 32 второй он идет. Он тоньше, а ширина та же самая. Э, потом профильная труба э, 3А4 на 4. Здесь э, внизу 2 на 2 20 на 20, 40 на 40 Если в миллиметрах Эти арматурку Сделал э, Дополнительно, чтобы не про, э, Не проваливалось Решета Решета Сейчас, минуту Решета Сделал с ДСП Это пробники Чтобы не ошибиться э, На следующий год буду заказывать пластик. Узнавал в этом году почем. Было 4 метра. А, я узнавал 3 метра. 3 метра на метр. Было обошлось бы мне что-то там 2 300 с копейками. 2 400 плюс доставка. Отправляют Delivery. Ну, как договоритесь. Delivery, Укрпошта, но пошта. Это пока сделал а, пробнички. Ну, более-менее получилось. ДСП плохое взял. У меня есть и хорошее, но взял специально плохое. Но там лопнутое. Тут лопнутое. Но в сути не, не, проломает его. Я больше чем уверен. Между отверстиями сделал по 2 сантиметра. То а, буду будет добро. Ну, вот там, видите, внизу на я начинал с 6 плюс не хотелось бы на пластике что-то что напортачить и здесь где-то здесь где-то тоже он ошибся здесь еще ваш 4 сантиметра считал считал но где-то сбился вернее чертил чертил где-то сбился считать тут нечего считать вот так разделители поделал с доски не захотел, я уже его утяжелять он такой получился не сильно тяжелый взял да понес его перенес с одного места в другое Это и все сетка ДСП тоже, они там разделители были у меня кусочки поналепливал, даже не страшно если оно разбухнет, но оно будет у меня в помещении Здесь под ведро сразу будет висипатися спереди неділ, тому що думаю воно туди нікуди випадає. Так, кому сподобалось лайк, підписка, питайте, по розмірам питайте в особисті, буду відповідати. Дякую, мирного неба!